Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 6 Februari melaporkan, militer Rusia total kehilangan 845.310 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.240 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 18 tank, 46 sistem artileri, 83 pesawat tanpa awak, dan 16 kendaraan tempur pengangkut personel dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin total kehilangan 9.965 tank, 20.737 kendaraan tempur lapis baja, 36.211 kendaraan dan tangki bahan bakar, 22.753 sistem artileri, 1.271 sistem roket peluncur ganda, 1.055 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 331 helikopter, 24.185 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Angkatan Bersenjata Rusia 5 Februari waktu Moskow melansir penerbangan taktis operasional, serangan kendaraan udara tak berawak, pasukan rudal dan artileri kelompok pasukan Rusia menyerang infrastruktur lapangan udara militer, depo Tuave dan lokasi persiapan peluncuran, operator pesawat tak berawak dan pusat pelatihan spesialis perang elektronik musuh. Serta menyerang personel, tenaga kerja dan perangkat keras Angkatan Bersenjata Ukraina di 157 wilayah. Sistem pertahanan udara Rusia menembak jatuh 10 proyektil HIMARS MLRS buatan Amerika Serikat dan 57 drone musuh. Secara total, sejak Rusia melancarkan operasi khusus, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan 653 pesawat terbang, 283 helikopter, 42.463 kendaraan udara tak berawak, 590 sistem rudal anti pesawat, 21.034 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.513 kendaraan tempur MLRS, 21.276 senjata artileri lapangan dan mortir, dan 31.218 unit kendaraan pendukung militer telah dinetralisir. Штурмовой бригады ВСУ, бригада Национальной гвардии Украины в районах населенных пунктов Колодезная, Кутьковка, Дорошовка, Кондрашовка, Песчаная, Новокругляковка, Зеленый Гай, Харьковской области и Ямполовка, Донецкой Народной Республики. Потери противника составили свыше 220 военнослужащих, 3 боевые бронированные машины, в том числе бронетранспортер М113 производства США, 9 пикапов, 4 орудия полевой артиллерии, из них 2 западного производства. Уничтожены 4 станции радиоэлектронной борьбы и 5 складов боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированием 3 механизированных мотопехотных бригад и 2 бригад территориальной обороны ВСУ в районах Тихоновки, Белокузьминовки, Орехово-Васильевки, Часов-Яра, Константиновки и Дачного. Потери ВСУ составили до 200 военнослужащих, боевая бронированная машина, 5 автомобилей и 2 склада боеприпасов, оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации нанесено поражение инфраструктуре военных аэродромов, местам хранения и подготовки к запуску БПЛА, местам обучения операторов дронов и специалистов радиоэлектронной борьбы, а также скоплением живой силы и техники противника в 157 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 10 реактивных снарядов HIMARS и 57 беспилотных летательных аппаратов самолетного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продвинулись вглубь обороны противника и освободили населенный пункт Барановка. Нанесли поражение живой силе и технике 7 механизированных, егерской бригад ВСУ и бригады Национальной полиции Украины в районах Щербиновки, Дзержинска, Водянова 2, Лысовки, Гришина, Котлина, Успеновки, Надеждинки, Котлеровки, Ясинова и Андреевки. Противник потерял свыше 500 военнослужащих, 3 боевые бронированные машины, в том числе БТР М113, 9 автомобилей и 2 артиллерийских орудия. Подразделения группировки войск «Восток» продолжили активные наступательные действия,
нанесли поражение формированием танковой механизированной бригады, бригады морской пехоты и 2 бригад территориальной обороны ВСУ в районах Богатыря, Разлива, Раздольного, Бурлацкого и Гуляйполя. Потери ВСУ составили до 120 военнослужащих, боевая бронированная машина, 3 автомобиля, 4 орудия полевой артиллерии, в том числе 2 гаубицы М777 и М198. Подразделения группировки войск Днепр нанесли поражение живой силе и технике механизированной бригады, 3 бригад береговой обороны ВСУ и бригады Национальной гвардии Украины в районах Орехова, Малых Щербаков, Каменского, Токаревки и Приднепровского. Противник потерял до 60 человек личного состава, танк, 2 боевые машины пехоты, 5 автомобилей и 1 артиллерийское орудие. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.